При разной освещенности яркость цвета рыбки меняется. Чем светлее помещение, тем ярче выглядит питомец. Существует много шуток на тему короткой памяти золотых рыбок. На самом деле эти создания помнят далеко не только последние несколько секунд, и на память жаловаться им не приходится. Многие думают, что у золотых рыбок нет зубов. На самом деле они есть, просто их не видно, потому что находятся они не на краю пасти, а в глотке. Многие рыбы отличаются плохим зрением, но только не золотые рыбки. Глаза золотых рыбок по способности различать цвета превосходят глаза человека. Обоняние у них очень острое. Почувствовать еду в воде они могут на очень солидной дистанции. Золотые рыбки, обитающие в природе, в речках и озерах, в умеренном климате впадают в спячку. Они не умеют закрывать глаза. Собственно, даже спят они с открытыми глазами. Золотые рыбки ведут строго дневной образ жизни, поэтому ночью они спят. Задавайте свои вопросы в комментариях и до скорой встречи на канале Хвост Ньюс. Если вам понравилось наше видео, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал.